Сегодня мы с вами поговорим об этногенезе юкагиров. Мы уже сказали, что юкагиры – это древнейший народ Якутии. Многие специалисты считают юкагиров и одним из древнейших народов Сибири. Рассмотрим вообще историю возникновения и развития, соответственно, юкагирского народа, чтобы попытаться понять, ответить на следующие вопросы. Откуда они пришли? Или это автохтоны, которые постоянно здесь жили? И вообще уходили ли они вообще куда? Потому что многие ученые как раз говорят, и есть некоторые теории, о которых я вам сейчас расскажу. Итак, первый вопрос. Откуда вообще произошли юкагиры? Когда мы обращаемся к лингвистам, тут мы видим очень большие споры. Кто-то говорит, что это уральский народ. Кто-то говорит, что это еще более древний народ, который относится к Урало-Алтайскому, еще древнему сообществу. А некоторые говорят о том, что юкагиры – это вообще автохтонный народ, часть которых вообще ушла в Америку. И вот тут если мы сейчас будем более внимательно изучать, то увидим очень интересные такие данные. Первый момент. Действительно, по языку юкагиры, скорее всего, это западный народ. То есть, скорее всего, пришли с Западной Сибири. Когда это произошло? Вот здесь вот опять три есть точки зрения. Первая точка зрения о том, что юкагиры, скорее всего, пришли на территорию современной Якутии где-то примерно 8-10 тысяч лет тому назад. Вторая точка зрения, что юкагиры, они пришли на данную территорию где-то 5000 лет назад. И абсолютное большинство археологов именно базируются вокруг этой теории, и исходя из него уже выстраиваются концепции, и вот к нему относятся именно эмеахтахскую концепцию, или эмеахтахской, так называемые, сторонники эмеахтахской теории происхождения юкагиров. Есть третья точка зрения, которая говорит, что нет, они еще более близки к нашему периоду, и, скорее всего, это произошло где-то 3000 лет тому назад. Скорее всего, с ней связана, скорее всего, усмильская культура. Другой момент возникает. И уже здесь вот позицию, которую занимаю я. А что? Неужели мы можем себе представить, что народы переселялись всегда какой-то одной группой, одномоментно переселившись из одного места в другой, и потом вот так вот они отсюда распространялись? Я сторонник того, что никогда этого не происходило. Во-первых, не одномоментно, не в один какой-то период, а считаю, что это происходило разными волнами, это во-первых. А во-вторых, что это происходило в длительный период. И в-третьих, что происходило смешение разных субстратов. Да, был один субстрат, это древнейший субстрат, или древнейшее население Якутии, которое здесь проживало, возможно, и 10, и 15 тысяч лет назад, и которое, по всей вероятности, подвергалось вот таким волнам определенных вот прихода каких-то пришельцев, в том числе пришельцами были и юкагиры, потом пришельцами были эвенки, потом еще ближе это были уже тюрки, потомки вот, якутов, а потом уже и русские пришли. То есть волны за волнами, которые воздействовали на это население и которое растворялось вот в этих вот волнах пришедших последующих вот народов. Это один момент. И вот это вот древнейшее население, которое, возможно, относилось даже не к неолитическому, а скорее всего уже к палеолитическому населению, оно, скорее всего, было связано вот через древнюю Берингию, через Берингийский перешеек уже с Аляской и с народами Северной Америки, а возможно с некоторыми даже волнами, потому что есть теория, которая гласит о том, что вот современные атапасские народы, которые проживают вот на равнинах Канады и частично Соединенных Штатов Америки, они, возможно, ушли из Сибири 5-6 тысяч лет тому назад. Всего лишь.
До этого были у нас разные концепции, говорили, что это, скорее всего, происходило тогда, когда был Берингийский перешеек, это было 15-20 тысяч лет тому назад, и потом вот они уже развивались. Ничего подобного. То есть абсолютное большинство современных уже археологов, специалистов, этнографов уже считают, что нет, вот эти атапасские народы, скорее всего, они более молодые, более современные, и, скорее всего, вот приход их на современное вот место их проживания, это вот датируется как раз от 5 до 8 тысяч лет тому назад. И вот они, вот это вот древнейшее население, потом приняли участие в формировании, в том числе и юкагирского этноса современного. Это вот тот самый древнейшая основа, на основе которого и происходит формирование юкагиров. Кстати, почему я на этом настаиваю? Потому что вот в конце 50-х, в начале 60-х была некоторая археологическая сенсация. На Аляске были обнаружены, производились раскопки, конечно, и были обнаружена одна из таких культур, как Ипиутак, ну и недалеко от них Нортон. Их выделяют так называемые археологические культуры Ипиутак и Нортон. И найденные в них остатки, скелеты и так далее, костяные, вдруг тогдашние антропологи, вдруг вот исследовав, выявили, что самые близкие к ним это юкагиры. И вот именно вот эта находка Нортон и Пиутак тогда вдруг возродила ту теорию, которая была очень популярна в начале 20 века. Теория американоидности полезиатов. Что это за теория американоидности полезиатов? Она была популярна в начале 20 века, в конце 19-го, в начале 20 века. И для поддержки данной теории Американский музей естественной истории во главе с Моррисом Джезупом тогда организовали свои экспедиции, так называемые джезуповские экспедиции, которые приезжали, в том числе и проводили свои исследования на Сахалине, на Камчатке, на Чукотке и в том числе на Колыме. Конечно, не сами американские исследователи это проводили. Они брали подряд и по договорам наши местные археологи, местные этнографы проводили эти исследования. Причем, конечно, это были не те классические ученые, которые мы подразумеваем сейчас. Нет. Чаще всего это были представители российской интеллигенции, которые в это время находились в наших краях в ссылке. И вот касательно, если юкагиров говорить, и чукчи, вот, которые так или иначе исследуют, то один отряд был, так называемый северо-восточный, который состоял из двух ссыльных поселенцев, это Ехельсона и Багараза. И вот они в рамках проведения джезуповской экспедиции провели исследования, которые касались именно юкагиров, чукчи и коряков. И это очень интересные такие были собраны богатейший тот материал, который в свою очередь потом были вывезены в Америку, и их материалы хранятся в Американском музее естественной истории. И на сегодняшний момент это, наверное, самая полная вообще коллекция юкагирской культуры, которая есть вообще в музеях мира. Даже в Якутске нет такой коллекции на сегодняшний день. Это, кстати, вопрос, который нам еще предстоит вообще обсуждать и так далее. То есть вообще представление о юкагирах, о культуре и так далее, самая полная коллекция хранится в Нью-Йорке, не в Якутске. Вот. И по этой теории, которая тогда по джезуповской экспедиции исследовалась, которая говорилось о том, что некие индейские племена, потомки современных, то есть они говорили, что это потомки современных уже юкагиров, коряков, нивхов, они в силу каких-то обстоятельств вдруг обратно с американского континента перешли в Азию. И здесь остались, и поэтому в их культурах очень много общего полезиатских народов и у американских индейцев. Действительно, очень много действительно есть. Но со временем эта теория американоидности, конечно, была очень сильно подвергнута очень большой критике, были найдены новые данные и так далее, и она была раскритикована и потом ушла в небытие. А через 50 с лишним лет, как раз в конце 50-х, начале 60-х годов, когда были найдены эти, я повторю, названия этих археологических культур, Нортон и Пиутак, это вдруг вновь возродилось. Но я не считаю, что
эти атапаски вернулись и стали потом, то есть предками уже современных индейцев. Ничего подобного. Это мы говорим о том, что просто было единое некое культурное пространство, то древнейшее население, которое ушло туда, на Северную Америку, вот как раз оставляло свои следы, которые есть, в том числе и приняли участие в формировании современных юкагиров. Это вот то, что касается американоидности. Вторая волна, то есть вот та волна, которая на нее уже воздействовала, да, действительно, это, скорее всего, древние уральцы. История знает очень много примеров, когда народы, приходя на новое место, они могут раствориться и исчезнуть в ней, но оставить в нем свои какие-то культурные следы. Такими культурными следами в первую очередь является язык. И вот действительно, скорее всего, эти древние уральцы, придя сюда и поглотив, или объединившись, или ассимилировав, или вот какие-то те процессы, которые происходили с местным древнейшим автохтонным населением, они передали им свой язык, юкагирский. Ну, не современный юкагирский, конечно, будем называть его древний юкагирский язык, на основе которого вот и происходило вот это все смешение и формирование. И вот и тут еще возникает один вопрос. А как же нам объяснить, что вот у современных юкагиров очень часто, когда мы производим исследование того же самого языка, культуры и так далее, время от времени все равно вылазят так называемые алтайские корни. И тут опять есть две, скажем, теории. Первая теория, конечно, о том, что вот эти алтайские корни выходят опять по лингвистическим данным еще из того, что вот эти вот уральцы древние, которые пришли, на самом деле не просто уральцы, а вот еще теми древними урало-алтайцами. И поэтому мы можем в современных юкагиров, вот, или в каких-то вот следах, там, последствиях, каких-то остатках их культуры, языки и так далее, обнаружить вот эти древнейшие следы этого алтайского влияния. Но вот здесь сразу возникнет вопрос. Но если это были настолько древние эти остатки, то, скорее всего, они бы вряд ли бы находили схождение и так далее с современными алтайскими народами, тюркскими и так далее. И вряд ли мы бы говорили об этих вот влияниях. Скорее всего, вот с моей точки зрения, я вот придерживаюсь второй точки зрения, о том, что, скорее всего, формирование современного населения Якутии на древнейшем этапе, еще до прихода тунгусов, принял участие третий субстрат. Это некоторый южный, скорее всего, забайкальский элемент, который, возможно, пришел даже еще из Северного Китая, и он пришел, скорее всего, 4-5 тысяч лет тому назад, то есть задолго до тунгусского так называемого вторжения, задолго до них. И здесь вот уже в Центральной Якутии происходил некий такой плавильный котел, в котором вот все три вот этих вот местный автохтонный, южный и западный, вот этот так называемый древнеуральский компоненты уже сплавлялись в единое целое, и получалось некий вот тот древнеюкагирский этнический пласт. Еще один такой интересный вопрос возникает. Очень многие исследователи, вот исследуя современных юкагиров, иногда всегда ставят очень много знаков вопроса, потому что действительно очень много перекрыты влиянием эвенов, влиянием якутов, коряков, чукчей. И эти вот все напластования иногда просто закрывают все и не видно. И при этом забывают еще один момент. На самом-то деле, вот те две группы юкагиров, которые сегодня есть, и которые представляют от всего того огромного юкагирского этноса, который был в древности, вот остатки эти, на самом деле они были периферийными. Ведь юкагирский народ древний, да, он проживал вначале, наверное, на рубеже Р, он проживал от Енисея до Чукотки, а где-то 1000 лет тому назад он проживал, вот, скажем, практически занимал всю территорию современной Якутии и Северо-Востока. Вы понимаете? К моменту русских в 17 веке уже юкагиры представляли из себя уже совершенно изолированные родоплеменные группы. Их было 13-14, да, групп таких родоплеменных, которые проживали от Лены до Чукотки включительно.
И потом, в результате вот опять-таки разных вот процессов, которые происходили, в том числе и колониальных, и этнических, ассимиляционных, и многих-многих других факторов, к сегодняшнему дню мы видим только две группы юкагиров, которые проживают на Колыме. Вся остальная масса юкагиров от Лены до Колымы фактически растворилась, исчезла в силу разных причин. И огромный массив, который проживал на Чукотке, тоже исчез. То есть это потомки двух каких-то племен, которые мы выделяем в 17 веке. То есть уже к 17 веку единство юкагирское, вот в силу и территории, пространства, и общения и так далее, уже было неоднородным, уже было таким расплавленным. И на основе только лишь исследований этих двух групп выводить полностью все какие-то полностью делать выводы о неком древнеюкагирском элементе очень сложно. Это надо проводить очень серьезные исследования. Возможно, в том населении, которое сегодня проживает в том же самом Устьянском районе, Валаиховском, Абыйском и так далее, даже, возможно, возьмем и Эвено-Батантайский и так далее, возможно, Кобяйские районы, вот тот древнейший, которое уже растворилось в современном том населении, если вот оттуда, если вот буквально по капельке, какими-то крупицами выуживая информацию, возможно, с помощью этого мы можем воссоздать что-то, древнейшие какие-то следы. И это вот как раз очень сложно. Поэтому, когда мы говорим о юкагирах, ни генетики очень часто не дают одного какого-то рецепта или какого-то единого такого мнения, ни этнологи, этнографы, которые исследуют культуру, они всегда очень говорят с определенными оговорками, что очень возможно это влияние того, влияние этого или еще кого-то. Ни лингвисты. Все они всегда постоянно дают свои какие-то комментарии или свои выводы со всеми разными оговорками. Потому что действительно юкагиры, как древний народ, уже к 17 веку, к моменту прихода русских, уже представляли народ, который представлял очень сильно рассеянный и очень сильно видоизмененный народ. Видоизмененный под влиянием, во-первых, с одной стороны, трех разных своих субстратов древних, которые в свое время уже 3-4 тысячи лет тому назад смешивались, а после этого испытали на себе влияние разных групп волн, и тунгусских народов, и тюркских народов. Возможно, влияние еще какие-то были. И это все вот накладывало свои отпечатки. И в 17 веке, когда русские встретили вот эти вот родоплеменные группы, ведь эти все родоплеменные группы тоже отличались друг от друга. Как вы видите, по языку они отличались и по языку, как современные юкагиры. Они отличались и по культуре, они отличались и своими хозяйственными типами. Вот почему к сегодняшнему дню очень сложно выделять чисто юкагирские элементы, выделять какие-то то, что мы можем сказать, что это сказать вот только именно принадлежит юкагирам. И это все, вот, ответы на все это кроются вот в этногенезе юкагиров. И вы как обратили на вот завершая эту передачу, скажу, как вы обратили внимание, это этногенез юкагиров, это очень сложный процесс. Завершая, скажу, что все понимают прекрасно, что так как юкагиры проживали на этой огромной территории, то древние юкагиры, конечно, приняли участие в формировании всех тех народов, которые сегодня живут на этой территории. И местных эвенков, и эвенов, которые сравнительно молодой народ. Возможно, как многие считают, они принимали участие в формировании долган, который, казалось бы, является самым северным тюркским народом. И понятно, очень многие опять этнологи согласны с мнением, что юкагиры также приняли участие в формировании современного якутского народа. И открытие, или, скажем так, ответ на вопросы, связанные с этногенезом юкагиров, он может расставить все точки над «и» по истории, древнейшей истории Якутии. Потому что именно к юкагирскому элементу мы, когда вот постоянно идут споры, ставятся вопросы привязки археологических культур. Мы не знаем, какие археологические культуры к чему принадлежат, когда они происходят. Мы просто их сейчас называем эмаихтарская культура,
там белькачинская культура древнее, усмильская культура и так далее. Но большинство археологов опасаются их привязать к какому-то этносу, к какому-либо народу. Потому что это все возникает очень много вопросов. А эти вопросы есть даже в истории самих этих народов. Эдилвей Юкагир Алаец. Находясь при оленях, он увидел, как его родителей убили кукупы. Он убежал, чтобы известить других людей. Он совсем выбился из сил. Мальчик так ослабел, что не мог идти. И вдруг послышался человеческий голос. Что это? Это человек. «Эй, ты живой?» Человек увидел, что мальчик собирается умирать. Отрезал панты своего оленя. «Открой рот, сейчас тебе станет легче». И человек влил в рот кровь. После этого посадил Эдилвея на оленя и отправился. Добравшись, человек своей старухе говорит: «Я ребенка нашел. Пусть не сразу видит огонь. Потуши огонь». Раздев, положили мальчика под одеяло. Человек говорит: «Хорошей едой пока кормить не будем». Поили одним отваром. Эдилвея сделали своим сыном. Мальчик мало-помалу заговорил, начал ходить. Отец спрашивает: «Как твое имя?» «Мое имя Эдилвей, дано мне отцом. Моих родителей убили, я видел». «Ты мой родственник, оказывается. Те люди, кукупы, погубив множество людей, вернулись к себе». «Отец, где люди, убившие моего отца?» «Они приходили по берегу моря, с правой от восхода солнца стороны. Придя, убивали людей. Так 3 раза приходили. Все равно отыщу копье и лук своего отца. За ними пойду». «Слишком не торопись. Пусть твои кости затвердеют, окрепнут. Сначала женись, заведи детей. После того тело свое подготовь. Стань быстрым, стань сильным, трудись. Подготовив свое тело, сможешь пойти вслед за копьем своего отца». Эдилвей вырос, стал неуловимым бегуном, стал силачом. Когда бродил один, поднимал тяжеленные камни. Поездив по разным местам, женился, привез девушку. Родился ребенок, мальчик. Старик со старухой дали своих оленей вместе с чумой. Ребенок его вырос.
Отец, вот я спросить тебя пришел. В иные ночи даже спать не могу. Хочу пойти вслед за луком и копьем моего отца. Буду жив, приду через 3 года. Если умру, через 3 года не приду. Даже не знаю, что сказать. Парень где не ходит. Лишь одно на дорогу скажу: не убивай человека. Если убьешь, все равно тебя в живых не оставят. Человека не убивай, не обманывай, прямой дорогой ходи. Как-то раз Эдилвей с сыном пошли вперед. На склоне горы увидели множество яранг, и оленей было много. Эдилвей с сыном, прячась, пошли между камнями вдоль речки к тем людям. Там стояла большая яранга. Вот добрались до нее. За ней спрятались. Те люди стали оленей забивать. Они хорошие люди. Вон, дети играют. Пошли. Что ж, придется идти. Кукупе не понимают языка, объясняются жестами. На ярангу показывают, чтобы зашел. Завели в ярангу, посадили на шкуры, накормили мясом, жирной олениной. Котлы у них были каменные. На стойбище было много яранг. Эдилвей между ними прохаживался. Народ что-то ему говорил, но он только кланялся. На самом краю стойбища стоял маленький дом вроде урасы. Будто наш дом. Там сидела старушка. Она была одета в юкагирскую одежду. Будто наша одежда? Старушка говорит: никак похож на юкагира. Эдилвей рассмеялся. Давным-давно Кукупе, убив моего мужа, увезли меня с сыном в рабство. Теперь мой сын находится здесь, пастушит у богача. Скоро придет. Вот если хочешь поговорить с Кукупе, сделай его толмачом. Сын старухи рассказал: через 3 дня будут большие игрища. Пешие бега будут бороться, поднимать камни. Самый главный предводитель видел много человеческой крови. Эдилвей говорит: вот теперь пойдем к предводителю Кукупе. У меня к нему разговор. Пошли к большущей яранге. Вошли. С какой стороны приехал? С большой реки, с Колымы приехал. Знаю, был там 3 раза. Этого мальчика я привел оттуда, чтобы был моим пастухом. Скоро будут игрища, хотя бы посмотреть приходи. А вот поиграю с вами. Стоит ли так просто смотреть?
Если хочешь играть, играй. Я поставлю здесь свой чум. Ставь, будешь пастухом. Ты сделаешь меня батраком только после того, как испытаешь остроту моего копья. Какие смелые речи у человека. Не понял. Знай, что я пришел вслед за копьем своего отца и луком моего отца. Кукупе расхохотался, сказал: одним мизинцем зашибу. У кого же будешь батраком, как не у меня? И плюнул. Ну что же, я ухожу. Вот Эдилвей прикочевал, устроил стоянку возле урасы той старушки. Вот начались игрища. Сначала состязались в пешем беге. Выбрали еле видную гору. Эдилвей позже всех побежал, но раньше всех прибежал. Перелетев через большую ярангу предводителя, он остановился. Кукупе сказали: этот человек не пустой человек. Сильный человек пришел, оказывается. Потом стали состязаться в поднятии камней. 3 силача вышли играть с камнями. Эдилвей сказал: меня тоже примите. Кукупе кричат из толпы: что такое? Да пусть выйдет. Вот начали играть. Один не смог сдвинуть камень. Второй сдвинул, но не смог поднять. Предводитель попрыгал на камни, раскачал его и положил на колено. Опустил на землю и посмеивается. Говорит: ну-ка, ты тоже. Эдилвей стал раскачивать камень. Пролез под него, поднял, положил камень себе на голову, попрыгал на одной ноге и медленно опустил на землю. Если не жалко вашей игрушки, сломаю. Кукупе кричат: сломай! Швырнул камень вверх, он раскрошился. Часть в землю ушла, ничего не осталось. Эдилвей глянул на Кукупе. Все стоят, дрожат. В один голос сказали: быстрее, прикончи нас, не то сами от страха умрем. Убить вас нетрудно, однако не убивать я пришел. У меня есть сын, потом ваши начнут мстить ему. Я пришел за копьем и луком своего отца. Отдайте мне. Главный Кукупе говорит: что хочешь взять, возьми. Зачем? Моя родина далеко, мне чужого добра не надо. Я преследовал вас, только желая вернуть то, что принадлежало моему отцу. Прошел день. Наступила ночь. Эдилвей с сыном всю ночь сидел, жег огонь. Все время наготове держали копья. Эдилвей говорит собаке своей, выгоняя из дома: сторожи снаружи. Эдилвей вышел из дома. Яранги стоят. Нарт нет, оленей нет, собак нет. Увидел, что это половинки яранг, которые в его сторону обращены, стоят. Другие половины сняты, нет никого. И 3 оленя убитых черно-белых лежат.
Людей нет никого. Наши соседи ночью убежали, оказывается. Забили 3 черно-белых оленей, видимо, нам на прокорм. Да зачем они нам? Страшно. О, как обидно! Не погнаться ли за ними? Почему убежали, не поговорив? Жена сказала: да зачем гнаться? Страшно. Лучше остерегайся, среди них могут быть сильные колдуны, знающие страшные слова. Кочевать не станем, побудем пока здесь. Пойду на вершину горы, осмотрюсь, в какой стороне стоит пар дыхания оленей. Пойдем вместе. Жена пошла за дровами. На оленях приехали 2 кукупы, схватили ее и увезли. Привезли жену Эдилвея к себе, заставили батрачить. Совсем исхудала, обессилела. Одежда ее порвалась. Однажды она зашла в крайний чум к старушке Юкагирке. Пришла бедняжка. Да, пришла. Бедняжка, если ты не против, я тебе что-то расскажу. Эти богачи скоро принесут тебя в жертву за посещение ими другой страны. Тебя убьют вместе с оленем-быком, а этим вечером тебя хорошо накормят, наденут белую одежду. Если ты не против, я могла бы тебе помочь. Может, тогда бы еще несколько дней ты бы видела свет. Жена Эдилвея поклонилась в ноги старушки и говорит: так хочется видеть свет. Как не поверить твоим словам? Старуха говорит: если будешь точно исполнять мои слова, увидишь своего мужа и сына. Сейчас же не падай духом. Иди к своим хозяевам. Будут кормить – ешь. Будут одевать – одевайся. Ночью потихоньку пролезь под пологом Яранги. Ударь по чаше, приговаривая: «Энидо, ездовые быки, где вы?» Когда они пойдут, привяжи их к нарте и приходи ко мне. Жена пошла дальше носить воду. Вечером ее хорошо накормили и одели в белую тамбаку. Наступила ночь. В полночь она вылезла, одела свою одежду, потащила нарты к оленям. Нашла и ударила по оленной чаше. «Энидо, ездовые быки, где вы?» Подошли ездовые олени. Жена тихо приехала к чуму старухи Юкагирки. Старуха вышла и дала жене шкурку горностая. А это сунь себе под мышку, как запас, на дорогу. Когда отсюда поедешь, дорога твоя пойдет по льду. Не оглядывайся назад. Когда доберешься до земли, там будет река. На берегу заколи левого оленя. Через реку езжай на одном олене. Когда переедешь, заколи и этого оленя. После этого потряси шкуркой горностая. Все равно будет погоня. Если выживешь, сама узнаешь, как идти дальше. На родине когда-то у меня был старший брат. Он, может, придет тебе на помощь. Давай, иди,
Старуха потрясла Нурилем, море замерзло. Женщина поехала по нему, беспрестанно мчалась вскачь и днем, и ночью. Едет по обе стороны волны, а на ее пути вода замерзает. Как проедет, ледяная дорога тут же тает. Олени ее выбились из сил. Выбрались таки на сушу. Оглянулась, виднеются люди. Опять помчались олени. Едет поперек река. Своего левого ездового оленя заколола, столкнула в воду. Так и переправилась. Убила другого ездового оленя, спихнула вместе с нартой в воду. Люди переправляются через реку. Посмотрела вперед — ущелье. Вытащила шкурку горностая, стала горностаем. Затем горностай опять стал человеком. Вот пешком отправилась вперед. Все время держалась берега моря. Так, шагая, выбилась из сил. Все время засыпала. Вот уже не смогла подняться. Однажды почувствовала на своем лице что-то холодное, сразу же села и заплакала. «Дедушка, быстро прикончи меня, уж очень я намучилась». Медведь ушел. Немного погодя вернулся, отрыгнул возле женщины ягоды и опять ушел. После этой еды в глазах у нее посветлело. «Садись на меня». Так с передышками долго шли. Иногда медведь оставлял ее одну и уходил. Приносил еду. «Твои муж и сын очень скучают по тебе. Я все-таки тебя к ним приведу. Не знаешь, кто я?» «Нет, откуда мне знать? У нас с тобой одни предки. Иней, сил моих больше нет». Вот и у самого медведя силы кончились. «Покажу тебе, где твоя родина, сама доберешься. В сторону захода солнца иди. Виднеющиеся горы — середина пути. До конца жизни мук не испытывай. Живи хорошо». «Дедушка, хочу у тебя спросить, только не решаюсь». «Решись». В той земле видела одну старуху. Она сказала, что у нее есть старший брат. Неужели это ты? Я и есть. Ты иди, больше меня не увидишь. В твоем ребенке однажды воскресну. Когда доберешься до дома, забейте белого оленя.
снимите хорошо шкуру. Ты шкуру повесь, на том завершишь свой путь. И они разошлись в разные стороны. Вот жена Эдилвея пошла одна. Опять стала выбиваться из сил. Полежит, идет. Однажды, когда так шла, послышался свист. Осмотрелась, увидела человека, который гнал оленей. Окликнула: «Эй!» Человек подошел к ней. Оказалось, что это ее сын. Заплакав, обнял мать. «Мама, я предупрежу отца, а то его может хватить удар». Сын побежал домой. Кричит: «Мама вернулась!» Эдилвей аж дыхания лишился и упал в обморок. Водой своего отца привел в чувство. Потом пошли навстречу матери. Стали хорошо жить. Как тот медведь говорил, забили белого оленя. Потом выставили шкуру в ту сторону, откуда пришла.